Друзья, всем привет! Поступил на ремонт ноутбук Lenovo i570. Ноутбук включается, с ним проблем никаких нет. Будем в этом видео с вами ремонтировать петли. Ноутбук в очень плохом состоянии по петлям. Слышно, как петли хрустят, трещат. Тут у нас видно, как петля вообще отваливается. Сейчас его с вами разберем. Покажу, что внутри, как буду восстанавливать петли, чем буду восстанавливать. Снял я заднюю сервисную крышку на ноутбуке. Хочу просто вам показать, что ноутбук забился. Видно по кулеру грязненький. Проведем ему профилактику тоже после того, как восстановим все петли и будет все хорошо функционировать. Покажу, какая термопаста здесь была, когда его обслуживали примерно, и какой термопастой тоже я пользуюсь. Снял я клавиатурку. Под клавиатуркой видно сорванная пломба, это значит, ноутбук ранее разбирался. Ну, скорее всего, наверное, чистили, пытались, может быть, тоже петли восстановить. Будем разбирать дальше и посмотреть, что у него кроется внутри. Разобрал я ноутбучик. Значит, как видно, с левой стороны у нас два крепления, они живые. Третье крепление, оно выломанное насквозь. Мы будем его восстанавливать, как-то импровизировать. По правой стороне все печально. Правая сторона у нас выломаны все три крепления. Они же остались здесь, как видно. Ранее этот корпус пытались восстанавливать. Восстанавливали его суперклеем, что продержалось недолго. Так как я понимаю, люди сказали, что данный ноутбук они купили бэушный. После того, как они купили его бэушный, через неделю он начал так себя вести. Болтаться петли, ну, в общем, держаться все на соплях. Это дело мы будем восстанавливать все эпоксидкой. Будем как-то импровизировать. Что получится дальше работы, я буду показывать. Как я это буду делать. Постараюсь передать все на камеру максимально доходчиво. Может быть, кому-то пригодится. Сейчас сниму полностью всю материнскую плату. Подготовлю корыто, так называемый поддон. По-разному его называют. К работам по восстановлению. Ну и будем импровизировать и стараться все это дело восстановить. Снял я полностью материнскую плату. Зачистил полностью пластмассу по периметру здесь. Для того, чтобы эпоксидка хорошо с пластмассой схватилась. На этой стороне проделал ту же самую работу. Тут проклеил изолентой, чтобы эпоксидка не растекалась. Сделал как такой барьер, как видно. Потому что надо будет ее заливать вовнутрь туда. Восстанавливать крепежи. Так, замешал я эпоксидку в крышечке. Крышечку взял просто от обычной бутылки с минеральной воды. Замешал пока я немного. Сейчас будем накладывать первый слой до полного высыхания. Потом будем слоями все это дело восстанавливать и наращивать на данных креплениях. Уже все подготовлено. Где-то в течение часика после того, как я ее смешал, два компонента, станет более вязкая, не сильно растекаться будет. При этом раз 5-10 буду помешивать ее. Ну, размешивать. Делаю я это так. Получается это очень надежно. Держится лучше, чем покупать новое корыто, так как новые корыто, поддоны, они более хрупкие, чем оригинальные. Оригинальные восстанавливать, если есть такая возможность, то лучше восстановить оригинал. Держится отлично. Немножко подрезал я изоленту, так лучше. Видно, как перегородочка не будет давать убегать эпоксидки, ну, либо растекаться. Также тут сделал маленькую перегородочку для первого слоя. Так, наложил я первый слой. Будем ждать, когда высохнет. Ну и накладывать второй слой. Так, ну что, друзья, продолжаем ремонт корпуса ноутбука Lenovo. Прошли где-то сутки. Я занимался другими ремонтами. Эпоксидочка подсохла. Точнее, высохла. Стала она уже как камень, стекло. Ленту я уже удалил отсюда, с этой стороны. С этой стороны тоже удалил, кусочек остался. Ну, ничего страшного. Вот, значит, сейчас переверну. Покажу, как ранее. С этой стороны вот видно изолента. С этой стороны изолента. Сейчас я ее удалю. Так, вот изоленту удалил.
Видно, у нас здесь прозрачное отверстие такое. Будем просверливать сверлышком тонким под данный размер шурупа. Шурупа, болта, как угодно можно называть. Видно, она просвещается. Ну, здесь дырки уже нет, оно монолитное. С этой стороны, когда закручивается корпус, он держит матрицу. То есть не матрицу, а само крепление крышки матрицы, то есть петли. Сейчас покажу с этой стороны. Удаляем. Тут у нас тоже все хорошо высохло. Заподлицо. Тоже прозрачное вот такое вот. Будем сверлить обычным сверлышком. Делать отверстия для того, чтобы фиксировались данные шурупы и держала петли матрицы. Так, друзья, подогнал я посадочное место для петель матрицы. Просверлил 2 отверстия для крепления петель. С этой стороны тоже подогнал. Просверлил 1 отверстие. 2 просто с этой стороны восстановил. Также восстановил на верхней панельке крышечки данное крепление. Восстанавливал с помощью тоже эпоксидки. Почищу материнскую плату, кулер. Заменю термопасту для нормальной работы ноутбука. Ну и будем собирать это все в корпус, тестировать. Разберу систему охлаждения на материнской плате. Видно, она здесь забита полностью грязью, пылью. С этой стороны у нас все так же само забито пылью. Так выглядит материнская плата. Так, снял я систему охлаждения. Видно, как у нас тут все грязно, пыльно. А термопаста на процессоре и графическом ГПУ тоже вся высохла, она дубовая полностью. Сейчас мы это все дело отмоем от грязи, от пыли, от старой термопасты и будем накладывать новую и смазывать кулер. Так, зачистил я кристаллы, то есть удалил термопасту с кристаллов. С кристаллами у нас все в порядке. Думаю, на видео это видно будет. Почистил систему охлаждения. Удалил тоже старую термопасту с нее. Сейчас буду накладывать термопасту. Пользуюсь термопастой GD900. Для данного компьютера она будет вполне. Так, друзья, немножко подсобрал я ноутбук. Матрицу уже поставил на свое место. Вот так это все выглядит на данный момент. Восстановленное крепление под петли матрицы. Теперь с правой стороны. Тут 2 крепления я восстановил. Это насквозь. Через корпус. Также здесь крепление было целое. Здесь насквозь 2 крепления тоже через корпус. Ну что, поехали собирать, тестировать на термотесты и проверим, как гуляет крышка матрицы. Ноутбук Lenovo я уже собрал. Значит, петли были восстановлены. Фронт работы я вам тоже показал. Сейчас покажу, что крышка отлично функционирует. То есть с петлями все отлично. Ничего не хрустит, ничего не ломается. Под полной нагрузкой проверю температуры. Ну и будем смотреть, как он себя ведет. С обратной стороны получилось так вот. Не по заводу, но зато надежно, крепко и хорошо. С этой стороны просверлил 2 отверстие. Отверстие здесь было, мы его установили. Это новое отверстие. Теперь петли держатся хорошо. Скорее всего, даже лучше, чем по заводу. Ну что, друзья, запустил я AIDA. Сейчас ноутбук показывает температуру простоя до 50 градусов. Но это нормальная температура. Здесь стоит i5 процессор. Ну, температура для него нормальная. Сейчас запущу тест на стабильность системы. Проверим данный ноутбук. Вот слышно, как кулер заработал. Поставлю минут на 10-15, пускай потестируется, посмотрю, какие температурки. Ну и потом это, конечно, передам все на камеру. Так, ну что, полная нагрузка 100%. 63 градуса температура данного ноутбука. Тест, в принципе, можно уже завершать. Нажимаем стоп. Так, тесты ноутбук прошел. На этом буду заканчивать я свой ремонт.
Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на канал. Мне будет очень приятно. Всем пока, до встречи.